Какие же причины немедленно обратиться к кардиологу? Первое – это боли за грудиной, начиная от незначительного дискомфорта, заканчивая выраженными интенсивными болями. Второе – это одышка, особенно если одышка появляется в покое, а также усиливается на фоне физических нагрузок. Это кашель, сухой кашель, как правило, усиливающийся в ночное время в горизонтальном положении. Это чувство неправильного сердцебиения, перебоев в работе сердца. Это отеки на ногах, которые симметричные и усиливаются в вечернее время. Если у вас есть какие-либо признаки или симптомы, описанные выше, это повод немедленно обратиться к кардиологу. Берегите свое здоровье.